Ну, если у меня опять сегодня сон снился, мне снился юг сегодня, опять море снилось, но ну, причем так как-то снилось, непонятно для меня. Я просто была на океане, вот, и знаю, что такое океан, что такое море, и как, как оно отличается, да, то есть там объем не намного волны. И мне снилось море, но очень похоже было на океан, я не понимала, начался шторм. А последний раз, когда мне снилось море со штормом, я помню, что Херсонскую да, взорвали. Вот опять снится начало море и шторм, и прям вот люди ходят, и их прям накрывают этой волной. Прям настолько шторм сильный, что я там, допустим, нахожусь на... Но ну, мне показалось, очень схожая местность была на Крым. Просто я как бы крымчанка наполовину. Я понимаю, что горы, да, вот это вот ступеньки, горы и море. И получается, я стою, и такое, ну, расстояние большое от меня до моря, но вот это, когда начинается шторм, накрывает всех, и меня типа ошметки летят воды. То есть я отворачиваюсь, чтобы они не попали на меня. Ошметки, ну, брызги. Я просто понимаю, что это как-то связано все-таки с югом, потому что ну, это не мое личное. Это что связано с югом? Ну, я думаю, так. Варим сейчас. А... Ну хорошо, а что они планируют, россияне, по наступлению? Наверное, так спросим, давай. Что -то всех интересует, да? Но, учить, честно скажу, учитывая, что, во-первых, у меня свеча начала коптить, я тебе это говорила, помнишь, после Нового года с черным, и я еще по игральным картам смотрела, вот, а по игральным картам, короче, в ряд выпало 6 карт черных, пиковых, и значит, то есть, это, что это значит? Это значит то, что будет, мы еще чего-то испугаемся очень сильно. Вот, на итог, как повалит пикова, типа пустота падает, да? Пустые переживания, но мы испугаемся чего-то еще. Что-то прям шесть то карт в ряд падает пикову. Такое. Сейчас. Так, вот еще. А, к чему этот сон вообще был про воду, подожди, сейчас спросим, давай. Mm -hmm. Мне что, казалось, чекуешь... что в Одессе, в Одессе А, шо-шо? А? Что, Что-то что, что новая катастрофа повязана с водой. Я не знаю, честно, то есть смотри, у нас просто год 25-й всегда шел по Колеснице и юг, да, то есть показывало, что будет наступление, я везде это говорила, ну, правда, там показывало движение по югу. Улочки, которые мне снились, ну, похоже, было на Крым. Я же говорю, я крымчанка наполовину, просто помните улочки, ну, то есть, я столько времени провела в детстве там с отцом, с дедом, ну, то есть, э, я понимаю, что это похоже очень на Крым, то есть, почему, что там будет, либо это какой-то бой за Крым, либо что это уже, к чему это, либо что будет с флотом, что море, что такое, то есть, что, что с водой, что, мне, я, мне казалось, что я в Одессе, но опять-таки, я просто в Крыму 300 лет не была, поэтому, сейчас... Но ну, просто странно, что мне приснилось такое море. Море, прямо же говорю, волны объемные, как океан. Прям такое, знаешь, ну что вообще. Сейчас, к чему этот сон был? Я нервничала во сне. От того, что вода накроет сейчас все. Я из этого нервничала. как угу, карта смерти. А что может это быть? Снова подрывом ГЕС? Понятно. Пока непонятно. Больше про, про наступление. Ладно, сейчас. Да, посмотрим просто отдельно планы их тогда. У меня с ней показало. Сейчас. Может, в Крыму что-то будет. Что-то мы испугаемся. Видишь, тоже падает. <питричнете> Питричнете, так. Это Крым, это Одесса? Крым. Десятка мечей на Крым, не знаю, что там будет, посмотрим. Что-то испугаемся, падают просто карты в ряд, шесть карт пиковых выпало в ряд. Когда на год типа смотрела, такое что нибудь Ладно. Планы россиян в Украине в ближайшее время. Ну вот, смотри, тут скупка, Ну это юг, ну я не знаю, юг падает. Вот тут хорошо, вот, два ладно, ладно, пока не привяжемся к югу. Туз кубков, сейчас посмотрим. Откройте, пожалуйста, мне эту скупку. Это юг или это все-таки какой-то ГЭС? Это все-таки юг, потому что вот колесница сразу выпала, и фортуна прям выпала. То есть они планируют наступление по вот. а... Смотри, там получается у нас 13 число. 13 число, там как раз будет полнолуние. И 13 число это Старый Новый год, по-моему, да? То есть там какие-то должны быть движения, обстрелы и так далее. С 13 числа, прям. Потому ага. что они когда по игральным картам. А? Шо-шо? По всей Украине. Ну, там я, когда смотрела сегодня по игральным картам, по наступлениям именно, да, заварушки какие-то могут быть. И касательно границы Украины с Беларусью. Ну, это ДРГшники, там пятерка падает, это фигня. Ну, просто, да, вот показала 13-й 13 аркан, смерть. 13-й аркан, и рядом Луна выпала. То есть полнолуние, когда полнолуние как раз 13-го числа. Смерть, 13-й аркан. То есть, мне прям пошло типа, что вот с 13-го числа там какие-то будут. Ну, за Ніною, яка це почнеться. А хтось хотіла спитати у СБУ? Ми дивилися загалом цілі і плани ворога на січень і місяць. Mm -hmm. А что такое? Карты маленькие. Пол моего ногтя. Но обстрелы тоже будут, да. Карта дьявола. Сейчас. Ну, мне что-то реально кажется, что где-то там с 12 с 13-го, 13-го начинается. Что у них какой-то клин пойдет на, на старый Новый год. Как раз 13 число. Прям так все четенько. И везде показывают юг. Солнце падает, там падает у скупков. Покажите мне Херсонскую и Запорожскую область отдельно. Но Запорожская очень сильно нужна. Запорожская область прямо стратегически для них важна. Очень сильно. Показывают движение, бои показывают по пятерке мечей. Шестерка мечей и движение сразу. А что мы испугаемся, спрашиваю. Почему выпала вот эта вот вся байда, да, вот, э, ну, ребята. Такие все карты падают здесь. Смотри, я сразу говорю, да? Почему мы испугаться можем? Два варианта у меня. Сразу показываю карты. Вот карта смерти. Десятка мечей. Плохое сочетание. Угу. Восьмерка мечей, звезда, туз мечей, башня и тройка пентаклей. Короче, либо запугивание ядерка дойдет орешник ядерка, я не знаю, да, мы сейчас просто вот да, до какой-то такой точки, что прям что-то вот уже прям чуть ли не летит, вот прям вот уже нажали кнопку. Либо здесь ситуация с атомной станцией, потому что я сон свой помню про атомную станцию, про Чернобыль и так далее. Чем мы испугаемся, говорю сильно? Это вот ответ на вопрос. Тут какая-то фигня связана, радиоатомная станция или ядерка. Два варианта. То есть так и так может означать, понял? Слушай, это может быть связано с Курской атомной станцией, потому что, что вот раз СССР э, взять эту станцию, чи не зробить... я сегодня думала, думала об этом, честно, думала об этом, правда. вот Запорожская у меня, Чернобыльская, Черноб... Чернобильская... давай так, Чернобыльская ничего не будет, мне Чернобыльскую просто показали как типа прототип Запорожской, вот, да, и вот Чернобыльскую все, забываем ага. про нее. Я просто вот думала сегодня про курскую станцию, но что-то мне вообще не нравится здесь. Карты такие, прям ну, десятка мечей, смерти, типа, что чуть, -чуть уже не кнопку нажали, какую-то, я же говорю, что-то уже прям совсем испуга. Пу... Пиковый валет выпал. Пустота, все равно. Поняла, падает. Типа, спокойно, все хорошо. Что-то они там бля, придумали с этой станции, так просто не могла сниться, потому что как раз. Этот период был перед новым годом мне снилось, да, по-моему, перед новым годом, не на новый да, год, перед новым годом, да. Парит, парит. Вот. Это как раз эта смена типа уже начинает энергия меняться немножко, меняется там окончательно 10 января, да, то есть 10 13 вот, вот где-то вот там. Думаю, в этом году все-таки 13 потому что 13-го полнолуния и как раз вот оно вот вот четенько. Ну старый новый год, все вот вот. Но просто такие сны с ней снятся. но же не может так быть. Как раз меняется энергия, трансформация заканчивается, и в конце старого года показывают события нового. Что-то вот с атомной станцией, значит, будет. Значит, не про орешник, наверное. Что-то про атомную. Я просто сны свои знаю и знаю, что он так просто не снится мне. И прям сон такой был уж не по себе мне было. Сейчас бываю отдельно. Хорошо, давай сейчас я на игральных посмотрю про Курскую запорожская или курская потому что здесь не больше вот мне лично больше здесь отклик от станции идет не про орешник mm -hmm. что-то вот прям как-то по станции не так непонятно пока когда как попадала пика вся но я не понимаю пока когда пока мне не показали когда но как-то меняется оно еще сейчас скажите пожалуйста то ли это весна может где-то там март-апрель не знаю Ну, але до цього да. часу є можливість це зупинити, я думаю. Так, же. ну, давай, подожди. так, пока Мы пока не говорим даты и период, это просто мое личное мнение сейчас. Я по картам этого не видела, это просто посмотрим. Ну, будем это, не знаю, будем смотреть. Так, сейчас, секундочку. Да, Курская станция или запорожская больше, это по этим картам? Ну, блядь, ну, ты знаешь, тоже Матьюкация начала здесь на Курскую, прям пика падает, вот успековый вниз падает, ну такое. Девятка пика на Запорожскую, ну, ну, вот, успековый вниз, прям мы пересрем так, чего-то. Вот смотри, она падает здесь, я не знаю. Есть загроза радиации по территории Украины? Что-то прям пересрут все. Оно сейчас у нас на Запорожскую. Десятка пика падает. Ну, там туз выпал. Десятка пика падает. Там туз падает. Перевернутый вниз еще, не вверх, а вниз падает. Я думаю, что это и будет касаться радиации, что мы обосремся немножко, потому что не может так просто оно. Ну... Семерка, я думаю, что да. Такое. Ладно, хорошо, давай так. Мы пока это посмотрели вкратце, да, пусть оно так остается, потом будем копаться в этом. Потому что тут сейчас его копать. Мы сейчас придумаем 300 еще каких-то этих себе. Не надо. Информацию показали, пусть она пока в воздухе повисит. Ну, так, это. Я это, думаю, это... нам что покажут. Но я говорю, этот сон про Чернобыль Ну такое себе. И сегодня я задумалась про Курскую станцию, сижу себе и думаю, хера, просто так, у меня в голове вдруг, а что это я про Запорожскую говорю, а может это Курская, просто в голове, вот просто так, знаешь, у меня как вот, вот все. Тут увидела эти пику, это увидела такая, ну, может это Курская, и как раз ты меня спрашиваешь об этом. посмотрим и смотри, как там раз там какой сон был, да, если проанализировать, там каких-то коллаборантов, заслушники, да, может, это на станции, мы зайдем туда ее оккупировать, типа, и будь... ну, может, это к этому было? А они там что-то, знаешь, типа, ну, это как, знаешь, эти, как они называются, которые подрывают себя. Так, так, так. Как, как они, как, их, как называют их, не помню. Ну, ты понял, о чем я говорю. А, да, да, Неважно, короче. А это знаешь, когда уже крайняк пол, на такие, ну все, сейчас мы вам кнопку нажали и все, блядь, и взорвали. Ну, ты понимаешь, что я говорю. Заминировали там где-то что-то, чтобы мы не взяли эту станцию. Ну, тут вниз падает, мне не нравится карта. Серьезно не нравится. Я, ты знаешь, я, я типа не запугиваю людей никогда, но я типа, мне не нравится. И сны мои мне не нравятся перед Так, но ну если так подумать, я была не в, не в теплой одежде во сне. Мне кажется, это все-таки весна, потому что я была раздета. Ну, то есть, не знаю, кофточка у меня какая-то с джинсами там была или что-то, То есть без курток, без ничего. Не было курток. Все, это тоже важно, я вспомнила. Так, ну, подожди, ну, давай так. Думаю, что да, что до этого питания, хочешь еще что-то уточнить? Ну, сейчас посмотрим. Весной действительно, может быть какая-то ситуация с атомной станцией. Ну, меня интересует сейчас весной, сейчас спросим весной. Алло, ну, типа, ну, yep. такое. Что то тут, я говорю, весной мы спросили. Восьмерка пиковая, тут пиковая еще падает. Король пиковый, какая-то заварушка. А что это конкретно может быть? А, где где Таро? Хочу Таро взять. Что это может быть такое с атомной станции? Сейчас, весной атомная станция. Мы пока не говорим ни про Запорожку, ни про Курску. Просто, да, ситуация с атомной станцией весной. Карта смерти сразу падала. Дьявол и смерть в комбинации. Все. Тут больше нет вообще никаких слов. Что-то будет с атомной станцией. Вот комбинация дьявола и смерти. Тут туз пиковый падает. Ну, то есть я ж... А, ну да, еще смотри. Кон... С чем связано? Солнце перевернутое, радиация. Вот, комбинация карт. Что-то еще перевернутое солнце падает. Видишь, вот так вот. Что-то они уже там придумывают себе. Брочки эти. Мне кажется, шоколада попадут. Или что-то будет. Я тебе говорю, короче, я делала просто годовые расклады, много делала годовых раскладов. И у много кого на весну падает какая-то херня. Я уже и так посмотрела, и так. У знакомого падает, что переживал страх. У того страх, у того. Все на весну. Апрель падал, кстати. Я думаю, да что ты будешь жить? У меня страх даже падал. Я такая, да что это такое? Сейчас я спрашиваю, за что страх? Тут луна, вот падает башня. Короче, что-то по будет Я не знаю. Что-то будет, либо это... Ну, мы про станцию спрашиваем. Мы сейчас не говорим про орешник. Орешник — это не самое страшное. Я тебе говорю, что-то будет связано, они что-то придумают, чтобы мы все обосрались. Так просто карты бы не падали и не показывали. И сны бы и так бы не показывали мне атомную станцию. Поэтому, хорошо, вопрос следующий у меня. Это будет пустое или нет? Это самое важное, наверное, спросить нужно, да? <говор tabii _ın> Потому что везде, у каждом году раскладе, сколько бы ни делала, весна у всех какая-то... Невтешный прогноз, навык. И все как-то весной, вот я знакомым делала, все как-то весной связаны между собой. Что-то я не понимаю. Тот за того боится, тот за что-то вообще. Что... Ну, вот, вот карты показывают, что это состанция атомная. Какое-то известие, что это такое? Пошли пожалуйста. Ну что переживание будет, или что-то реально там у них чтобы не материться, взорвется. Ну, смотри, вообще покажут валет пиковый, пустота, да, все-таки выпал валет пиковый. Я очень хотела, чтобы он выпал прям вообще, да, вот он выпал такие. Но изначально десятка пиковая, то есть что-то таки будет все равно. Потом валет пиковый падает, да. Не знаю, посмотрим. Будемо дивитися обов'язки. Одержать да, просто во вніманні в своєму, це весна більше, не весну всім падає, що там непонятно таке страшне. з'явилися такі усні домовленості і інформація про те, що може відбутися зустріч Зеленського і Трампа, і вона може відбутися вже наприкінці січня місяця. Чи дійсно вона відбудеться ця зустріч, чи може вона бути такою доленосною для України? Может, валет падает, десяточки, шестерочки, две, да? Да, может. Я думаю, что это там плюс-минус, ой. Может, на мой день рождения где-то. 29-го мой день рождения, как раз там где-то, я думаю, плюс-минус, вот, вот, может, там, в те вот временные рамки. Ну, после это... Днюхи Зеленского, получается. Или перед, или после. Он там где-то со мной пять дней разница, по-моему, у нас. Не помню число точно. Ця зустріч буде більш порожня, тобто безрезультативна. Чи дійсно може бути такий суттєвий результат для України, якщо так, то хороший чи поганий. Пуста воля пікопада? Пустей розговор, сімерк. Ще говорять про те, що навесні може відбутись зустріч Трампа і Путіна. І є такі розмови про те, що от після цієї зустрічі точно можуть вже відбутися перемовини і процес завершення війни. Знову ж таки, чи буде ця зустріч, і чи дійсно а, після цієї зустрічі може ситуація зрушити з місця? Так, ще раз разопросить секундочку розложила. Що раз навесні буде зустріч а, Путіна і Трампа. І друге, це чи буде вона дійсно доленосною? Ну, опять-таки, вона може бути, але валіт піковий на ітог. Ну, то тобто, я так поняла, що до сраки ці переговори, їх розговори, от опять сімерки тіла, розговори, от. Просто. Смотри, сразу. У нас два чоловіка, да? у нас Путін і Трамп. Смотри, от Крестовий, от Бубновий король, да? Розговори чиї? Крестового і Бубнового, сімерки Крестового і Бубнового. Проблемы какие-то у Крестового. Тут видишь, девятка Пикова. Кто-то не хочет, кто-то будет выпендриваться. Ехать или не, не ехать. Они оба конченые, поэтому я думаю, что там даже не будем, не будем даже загадывать, кто есть кто здесь. Правда, вот честно. Я даже думаю больше Трамп, потому что вот король Крестовый, а у меня король Губновый очень на Путина похож. Смотри, как похож. И прям очень. И я прям понимаю, что это точно не Трамп. Ну, то есть это карта Путина. К Трампу больше вопросов даже здесь. Вот. Его девятка пиковая. Это он не особо хочет тут. Вот.